Привет, вы на моем канале, и сегодня у нас влог или блог, я не знаю, пишите в комментариях. Мы сегодня едем на море. Я вам покажу домики, мы поедем в Москву, я вам тоже там все покажу. Короче, поехали. Рутум по комнате, где мы остановились переночевать. Так, идем. Зеркальцем, шкафчик, кровать, окошечком, телевизор. Вы видали такой зеркальный шкафчик? И смотрите, сколько много машин. Так, теперь я покажу нашу комнату. Тур по моей комнате, где мы с Ритой спим, с моей сестрой. Телек, короче, комод, окно, такой диванчик и шкафчик, часики, тумбочка. И смотрите, какой вид. Круто, да? Короче, вот такая кухня, телек. Балкончик.
Давайте запускаем челлендж прыжков. Поехали! Видите, я уже дома. Спасибо, что были со мной до конца этого видео. Не забывайте ставить лайки и подписываться на мой канал. Пишите комментарии и ждите следующих новых крутых видео.